ты смеешь противостоять мне, Афина? Дайте ему открыть ворота!
бог войны! Я не победим! Не нужна твоя помощь, Зевс! С этой тварью я справлюсь сам! Кратос — это больше, чем помощь. Я предлагаю тебе могущество. Я даю тебе меч Олимпа. Этот меч положил конец Великой войне и поверг титанов. Вложи в него свою божественную силу, и ничто в мире не устоит перед тобой. Почему ты решил помочь мне? Куда идешь?
Божественную силу, ты сможешь поразить им любого, кто восстанет против власти богов. Вы попадаете в меня! Я не победил!
Вы видите это, боги Олимпа? Каких доказательств вам нужно еще? Заключив всю свою божественную силу в этом оружии, Кратос утратил неуязвимость и стал смертным. Окровавленный, израненный, он знал, что обречен погибнуть, если не вернет себе меч Олимпа. Униженный на виду всей спартанской армии, Кратос с трудом поднялся с земли. Пришлось вмешаться. Афина не хочет исправлять свою ошибку. Она заботится о такой жалкой твари. Почему? За что ты предал меня? О нет, это ты предал меня. Ты угрожаешь покою Олимпа и думаешь, я останусь в стороне? Кровь Ареса на твоих руках. И я не хочу разделить его участь. Боги слабые и немощные, как и твоя власть, Зевс. Твоя дерзость утомила меня. Я владыка Олимпа. Я правлю людьми и богами. И ты сейчас поклянешься служить мне. Я никому не служу. Значит, у меня нет выбора. Выбрал свой путь. Выбор, предложенный богами, бесполезен, как и сами боги. И даже теперь, глядя в глаза смерти, ты отвергаешь меня. Все, что ты знал, Кратос, все, чего ты желал, обратиться в прах. Ты никогда не воцаришься на Олимпе. История не повторится. Ты заплатишь за это, Зевс. Я клянусь тебе. Жизнь покидала Кратоса. Руки преисподней потянулись к его телу. Но от Кратоса зависело много больше, чем думал он сам. И его судьба состояла в том, чтобы изменить мир. И перемены эти должны были потрясти Олимп до основания. Я не могла позволить ему умереть.
Арес, порази моих врагов, и я буду служить тебе! Сражайся, воин. Ты не погибнешь здесь. Это не конец пути. Кто ты? Я Гея из племени Титанов, вечная Матерь Земли. Я видела, как ты становишься великим воителем. Во все дни жизни я была с тобой. Ныне пришло время действовать. Мы поможем тебе победить Зевса. Радость смерти — это бегство. Ты воин Спарты. Ты не трус. А смерть принимают только трусы. Я не трус. Тогда сражайся. Я укажу тебе путь к вещим Мойрам, богиням судьбы. Они помогут тебе в битве с Зевсом.